Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія STEP має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. Добрий день, уважаємо жителі Города Жолтих Вод. На оперативному завещанні при мері в понеділок начальникам патрульної поліції було доведено, що у нас участились кражи з квартир, тобто проникновенням. Неустановленная женщина заходила, просила попить воды, либо продуктов питания для своей семьи, где была, где люди впускали ее в помещение квартиры, после чего у людей пропадали мобильные телефоны, сумочки э, с деньгами. 12 в 12 часов дня 12.04.2016 года на телефон 102, в дежурную часть Желтоводского отделения полиции поступило сообщение о том, что неизвестная женщина в возрасте 35 лет совершила грабеж в отношении пенсионерки на улице Гагарина. Выездом на следственной оперативной группы было установлено, что женщина заходила к себе домой, живя на первом этаже пятиэтажного дома, открывала дверь. Задней к ней подошла женщина и попросила попить воды. Данной просьбе было отказано ей, и была открыта дверь нашей потерпевшей. После чего было наш преступник толкнул данную женщину в квартиру, после чего она упала и не могла сама подняться. В руках у нее был кошелек, который был отобран, вырван с руки нашей потерпевшей и с тумбочки, которая находится в комнате, был украден мобильный телефон. После чего данная женщина скрылась с места происшествия, преступления. Головным розыском по горячим следам была установлена личность данной женщины — это житель города Крового Рога, ранее судимая в Кривом Рогу. В отношении данной женщины возбуждены шесть уголовных производств. Также там есть статья 186, часть 3. Такая же самая, как у нас. 186, часть 3, которая санкция предусматривает, лишения свободы от 4 до 8 лет лишения свободы. Сейчас на данный момент решается вопрос об избрании меры пресечения, так как у данной женщины даже никогда она не получала паспорт. Только есть свидетельство о рождении. Сколько вам лет? 35, 35 лет, да? Mm. И расскажите, за что вас задержали? украла бабушки телефон? Ну, расскажите, как как это произошло? Это все? То есть, вы увидели какую-то бабушку или как? -то? Да, у нас заходила подвес. Пришла за ней, он открывала двери на паром, Заходила в квартиру, я попросила на ее воды, она воды не дам. Я на в руках держала кошелек. Я начала воровать, она перечепилась, упала забрала и кикла. Ну, она в руках, получается, и кошелек и мобилку держала. И ключами двери открывала. Mm. Ну да, она открывала дверь. И Одней. держала в руках, и мобилку, и кошелек, и, и, и сумку. Ну, в, руку, да. вот, в, одну, в одной руке держала она. Рука в руках, а пакет, и сумка на темно вот так высила вот, mm -hmm. на руке. Ну, то есть домой вы не, не, забег, не заходили. Ну, в прихожку я то Зашли, посмотрели, что там есть тоже, да? Нет. Не, ничего, да. Просто кошелек и мобилку. Сколько в кошельке денег там было? Около 100 гривен. Около 100 гривен. Типа 88 гривен. Три бабушки. И это уже не первый случай у вас получается, да? Еще за, два, за две бабушки, расскажи. А остальные как получается? Ну, тоже попросила воды она пришла мне в угол, я забрала кошелек, а телефон и убежала. То есть вы целенаправленно отслеживали одиноких нет, старушек? Нет, нет, не целенаправленно. А как получилось? Я ходила, просила поесть. Так хорошо. Сумка. В этом же доме. То есть вы ходили, просили кушать, вам не давали, да, или как? И вы решили забирать. Или, я не понимаю, в, как, в какой момент вы из человека, который просит, превратились в человека, который забирает? Вам 35 лет. Вы э, работаете где-то? Почему? У вас здоровье позволяет работать? Ну, вообще не местное. Про а Пятихатского района. Откуда вы сами? С Марьяном. С Марьяновки. У вас есть здесь жить? Где вы до этого жили? В поезду. Ранее судимым? Да. Статья. 180 потопиров. Это ну, кража. То есть вы уже судимы были за кражу. За кражу, да. И сколько вам тогда дали? На год условно. Год условно. То есть год уже пошел? А где? В Кругу. Вы сами наркотиками увлекаетесь? То есть вы наркозависимые, поэтому получается, что вам необходимо На работу вы пытались куда-то устроиться? Ну, меня документов немаем. А где ваши документы? Я не получала их даже. То есть у вас даже паспорта нету 16 лет? А как так получилось? То есть вы не занимались своими документами, не специально не оформляли, то есть вы как бы и планируете дальше жить вот так вот? Украла, села опять, украла, села. Вчера. Наркотики. Я так понимаю, вы не одна живете с кем-то, да, там у вас есть какой-то друг. Нет, я не одна. Одна, да? Ну, а где вот зиму проводили? Вот? В подъезде. Ну, где в подъезде ходить? Подъезд, ну, в желтых водах. Нет. В скромном да, объясните, пожалуйста, как вот бабушкам, вот, которые там вот, уже женщины в возрасте, они там в два раза старше вас, там они, вот, они открывают дверь, как, вот, как их предупредить, как их уберечь от таких вот э, людей, как, как вы, вот, которые так поступают? Что вы посоветуете? У вас дети есть? Сколько у вас стаж, э, наркотики? Ну, если вам не сложно, расскажите как? С 15 год я колюсь, а что вы еще хотите от меня? Кому радует. А как произошло в 15 лет это? Ну так. Вас кто-то насильно заставил или вы сами? Никто насильно заставил. Я попробовала, понравилось. Ну, вам нравится такая жизнь, как вы живете? Я просто не понимаю. Мне нравится, конечно. -то. То есть вы документами своими не занимаетесь, вы употребляете наркотики, вы живете, вы вам бомжуете, извините. И уже, ну, грабеж пожилых женщин, это уже, по-моему, В этот же день, 12 числа, я уже неоднократно обращался с просьбами к жителям, особенно к пенсионерам. Было совершено мошенничество в отношении пенсионерки, где было мошенническим путем забрано 60 тысяч гривен. Просьба, не впускайте посторонних. Способ проникновения в жилище может быть различный. От воды попить, поставить сумки с вещами. Не пускайте людей, особливо посторонніх. Це моя просьба, і ви не станете жертвой преступления. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.